Первое практическое занятие – правила оформления чертежей. Ну и до того, как приступить к нему, давайте вернемся к введению. Здесь у нас написано в последнем абзаце, что все чертежи должны оформляться по правилам, установленным единой системой конструкторской документации, то есть ЕСКД. Единая система конструкторской документации – это комплекс государственных стандартов, устанавливающих правила на разработку, оформление и обращение конструкторской документации. То есть вся конструкторская документация выполняется и обрабатывается согласно требованиям этих ГОСТов. Ну и мы будем рассматривать сейчас основные из них, относящиеся к правилам оформления чертежей. Это ГОСТы из серии ЕСКД, форматы, масштабы, линии и шрифты. Итак, первый ГОСТ из серии ЕСКД – это у нас форматы. Согласно государственному стандарту 2.301.68, все чертежи должны выполняться на основных форматах следующих размеров. То есть формат – это размер листа бумаги, на который выполняется чертеж. Основной формат – это у нас А0 размерами 841 на 1189 миллиметров. И вообще с чего берется размер этого формата? Да с того, что для удобства, чтобы площадь его была ровно 1 квадратный метр. А соотношение сторон берется таким образом, чтобы при складывании листа вдвое можно было получить те же соотношения. Например, вот у нас формат А4 у меня в руках, то есть его соотношение сторон корень из 2 к 1. Если я сложу этот формат вдвое, то я получу то же самое отношение сторон корень из 2 к 1. И если я сложу еще раз этот формат вдвое, то получу отношение корень из 2 к 1. Именно поэтому стороны формата имеют следующее отношение. Ну и вот как вы видите, каждый последующий формат по размеру ровно вдвое меньше, чем предыдущий. Формат А1 размерами 594 на 841 мм, то есть это вдвое сложенный формат А0. Формат А2 вдвое меньше, чем формат А1, это 420 на 594 мм. Формат А3 297 на 420 мм и формат А4 210 на 297 миллиметров. Все форматы могут располагаться как в вертикальной, так и в горизонтальной ориентации, за исключением формата А4. При выполнении чертежа на формате А4 формат располагается только в вертикальной ориентации. Это строго прописано ГОСТом 2.301.68. Кстати, давайте немного по наименованию ГОСТа. Цифра 2 обозначает серию ЕСКД непосредственно, то есть единую систему конструкторской документации. В нем несколько, то есть целый ряд ГОСТов в этой серии. И если вы вдруг увидите серию 21, то это у нас СПДС, система проектной документации для строительства. То есть если ЕСКД устанавливает правила работы со всей конструкторской документацией, то СПДС конкретно со строительной проектной документацией. Следующее, цифра 3, это уже раздел, который обозначает именно оформление чертежей. То есть как раз таки ГОСТ 2.301 это первый ГОСТ из раздела оформления чертежей. Ну, 01 это номер ГОСТа и 68 это год издания ГОСТа, то есть 1968. Если год издания позднее 2000 года, то уже пишется полностью год. Так вот, согласно этому ГОСТу, формат А4 располагается только в вертикальной ориентации. Кроме того, допускается применять формат А5 при необходимости. Ну и, соответственно, его размеры вдвое меньше, чем размеры формата А. Это 148 на 210 миллиметров.
Внутри любого формата, на котором выполняется чертеж, у нас вычерчивается рамка. Обратите внимание на этот рисунок 1. Здесь представлен оформленный формат с рамкой. Значит, с левой стороны мы выполняем внутреннюю рамку толстыми сплошными линиями на расстоянии 20 мм, а сверху, справа и снизу мы выполняем внутреннюю рамку на расстоянии 5 мм от границ листа. Ну и в первом семестре для оформления чертежей вам будет достаточно в правом нижнем углу указать следующие данные о чертеже. Это фамилия, имя студента, выполнившего чертеж, вашу группу и номер варианта. И номер. Этого будет достаточно, хотя на самом деле чертежи оформляются со специальной основной надписью, но об этом вы будете узнавать чуть позже. В первом семестре мы оформляем чертеж вот таким образом, то есть с внутренней рамкой и вот такой записью. Переходим на следующую страницу, и здесь у нас следующий ГОСТ из раздела оформления чертежей. Это ГОСТ 2.302.68 масштабы. Обратите внимание, что название очень похоже на предыдущий, то есть отличается только номер ГОСТа. Также серия ESKD2, раздел оформления чертежей, год издания тот же самый, 68. После определения рабочего поля чертежа мы на нем выполняем изображение наших объектов, наших деталей. И изображение, в зависимости от того, насколько сложная деталь и насколько большой у нас формат, мы выполняем в определенном масштабе. То есть масштаб — это отношение линейного размера реального объекта к его размеру на чертеже. То есть, например, объекты в реальности могут быть очень большими, например, здания. И, естественно, в натуральную величину вы их на чертеже не изобразите. Нам нужно будет их уменьшать. То есть, в таком случае нам понадобятся масштабы уменьшения. Ну и могут быть объекты очень маленькие, очень мелкие, очень сложной формы. Естественно, вы их не сможете изобразить в таком же виде, в таком же размере на чертеже, вы просто ничего не разглядите. Их изображают увеличенными, то есть применяют масштабы увеличения. И, если размер детали, размер объекта, изображаемого на чертеже, соотносится с размером формата, то мы применяем масштаб натуральной величины, масштаб 1 к 1. Но любой масштаб мы не можем применять. У нас ГОСТ устанавливает следующие ряды масштабов, которые мы можем применять на чертежах. ГОСТ 2.302, еще раз напоминаю. И масштабы уменьшения, которые мы можем применять, здесь вот в таблице 2 у вас указаны: 1 к 2, 1 к 2,5, то есть уменьшать в 2 раза, в 2,5 раза мы можем, в 4 раза, в 5 раз, в 10, в 15, 20 и так далее. Ну и масштабы увеличения тоже в таблице 2 мы можем применять масштабы увеличения 2 к 1, 2,5 к 1, 4 к 1 и так далее. Вот масштабы из этого ряда вы имеете право применять на своих чертежах, а другие не имеете. То есть нельзя взять, увеличить деталь в 3 раза или уменьшить в 3 раза. Такого масштаба не предусмотрено ГОСТом. А зачем вообще эти все масштабы устанавливаются ГОСТом? Зачем все эти правила-то, по сути? Для того, чтобы разные конструкторы из разных частей нашей страны могли спокойно ориентироваться в документации, для того, чтобы была какая-то единая система, в которой они все будут работать. Именно поэтому все чертежи оформляются вот согласно этим ГОСТам.
Каким образом мы выбираем масштаб изображения? Масштаб изображения на чертеже выбирается, опять-таки говорю, в зависимости от размера формата, и он должен обеспечивать четкое изображение объекта, изделия, да, на чертеже. То есть все элементы должны быть четко различимы. Если масштаб изображения отличается от общего масштаба чертежа, да, изображенного на этом листе, то мы обязаны указывать, в каком он отличном масштабе. Написать букву М и масштаб, который мы применяем. Например, М1 к 2, М1 к 1, М2 к 1 и так далее. То есть мы надписываем изображение, отличающееся по масштабу от всех других изображений на этом листе. Открываем следующую страницу. И здесь у нас следующий ГОСТ по оформлению чертежей. ГОСТ 2303 68 года. Типы линий. Этот ГОСТ устанавливает 9 основных типов линий, которые можно применять на чертежах. Опять-таки, типы линий установлены не просто так, а для того, чтобы разные конструкторы, разные организации могли в общей среде понимать, какое назначение этой линии, для чего эта линия, да. Ну и вот сейчас расскажу об основных линиях и об их назначении. Итак, первый тип линии, установленный ГОСТом, это сплошная толстая основная линия. Ее толщина S от 0,5 до 1,4 мм. Этой линией изображаются все видимые линии на чертежах изделий. То есть вот обратите внимание, линии видимого контура. Вот у нас контур объекта, да, это видимые линии, и вот они выполнены толстой сплошной линией. В учебных чертежах мы чуть более сузим толщину, границы толщины этих линий. Мы будем применять на учебных чертежах толщину линий от 0,5 мм до 1 мм. Следующий тип линии — это тонкая сплошная линия, второй тип линии. Толщиной она от 2 до 3 раз меньше, чем толщина толстой сплошной линии. И какие линии мы выполняем в тонких сплошных линиях? Это линии выносные и размерные. Обратите внимание, вот у нас выносная линия, вот у нас размерные линии. Они выполнены в тонких сплошных линиях. Ну и мы сразу видим отличие их от толстой сплошной линии. Видим, что это уже не относится к контуру детали. Также в тонких сплошных линиях выполняются линии штриховки. Вот, например, обратите внимание на этот разрез. Штриховка в нем выполнена тонкими сплошными линиями. Также обратите внимание на линии выноски. Вот они. Полки и сами выноски тоже выполняются тонкими сплошными линиями. Кроме того, в первом семестре при изучении раздела «Начертательная геометрия» вы будете применять тонкие сплошные линии для линии построения, для линии связи. Вы будете проводить в тонких сплошных линиях оси координационные. Следующий тип линии — это волнистая сплошная линия. Она такой же толщины, как и тонкая сплошная, но уже чертится не линейкой, а проводится вручную. И волнистой тонкой линии у нас выполняются линии обрыва. Обратите внимание, вот здесь часть изображения оборвана, и мы волнистой сплошной линией, то есть волнистой сплошной линией обозначаем линию обрыва. Также она применяется для разграничения вида и разреза. То есть, в некоторых изображениях, здесь сейчас это вид, в некоторых изображениях часть вида совмещают с частью разреза. И в таких случаях их разграничивают волнистой сплошной линией. Следующий тип линии — это штриховая линия.
и у нее одно конкретное назначение, она применяется для линии невидимого контура. Обратите внимание, вот здесь есть линия невидимого контура, то есть контур объекта, который располагается внутри или сзади, мы его не видим на этом изображении, но мы показываем его контуры штриховой линии, тем самым понимая, что здесь еще есть какой-то невидимый элемент, то есть штриховые линии для линий невидимого контура. Толщиной такой же, как и тонкие сплошные линии. И обратите внимание, что длина штрихов имеет конкретную величину, и длина промежутков между штрихами тоже имеет конкретную величину. Следующий тип линий, это уже у нас 5-й тип линий, это штрих-пунктирная тонкая линия. Она такой же толщиной, как тонкая сплошная, и применяется штрих-пунктирная тонкая линия для осей симметрии, для центровых линий, а также для линий сечений, которые являются осями для наложенных или вынесенных сечений. Но об этом мы поговорим чуть позже. Стоит запомнить, что оси — это у нас оси симметрии, осевые центровые линии. Штрих-пунктирная тонкая линия. Обратите внимание, что опять-таки размеры штриха имеют промежуток от 5 до 30 мм, размеры промежутка от 3 до 5 мм, и ровно посередине промежутка у нас выполняется пунктир, то есть точка, можно сказать. Обратите внимание, что здесь очень широкий предел, да, от 5 до 30 мм. Опять-таки, величину штрихов вы выбираете в зависимости от масштаба чертежа, от размера чертежа. Естественно, на таком большом чертеже у вас нужно будет выбрать длину штрихов побольше, чтобы можно было их различить. А вот на таком маленьком чертеже, естественно, вы выбираете длину штрихов и промежутков уже ближе к нижней границе. То же самое и в предыдущей, в штриховой линии. Чем больше размер чертежа, чем больше масштаб, тем можно применять большие штрихи и промежутки. Чем меньше, тем меньше, естественно. Следующий тип линии — это у нас штрих-пунктирная утолщенная линия. Обратите внимание, что ее толщина уже больше, чем толщина тонких линий. Это от 1/2 до 2/3 толщины толстой сплошной линии. Но она все же тоньше, чем толстая сплошная линия. Эта линия применяется для линий, обозначающих поверхности, подлежащие обработке или покрытию. Ну и обратите внимание, что у нее чуть другие пределы, размеры штрихов и промежутков, то есть чуть отличаются от штрих-пунктирной тонкой линии. Кстати, штрих-пунктирная тонкая линия здесь на чертеже, обратите внимание, вот ось симметрии штрих-пунктирная тонкая линия, вот ось отверстия штрих-пунктирной линии, вот центровые линии окружности, тоже штрих-пунктирная тонкая линия. Следующий тип линии — это у нас разомкнутая линия, и она применяется для линии сечения, то есть линии, обозначающие секущую плоскость разрезов и сечений. Вот обратите внимание, здесь обозначен разрез на чертеже, и плоскость линии разреза обозначена разомкнутой линией. Длина штрихов разомкнутой линии от 8 до 20 мм, а вот толщина разомкнутой линии уже берется толще, чем толстой сплошной линии. То есть обратите внимание, это от S до 1,5 S, то есть толщины толстой сплошной линии. Поэтому разомкнутые линии выполняем толще, чем толстая сплошная линия. Здесь в начертательной геометрии мы будем применять разомкнутые линии опять-таки для обозначения секущих плоскостей, то есть линия, обозначающая проецирующую плоскость. Следующий тип линии — это у нас сплошная тонкая с изломами. Она имеет то же самое назначение, что волнистая сплошная линия, но
Применяется в тех случаях, когда у нас уже длинные линии обрыва, когда неудобно уже чертить длинную волнистую линию, удобнее начертить прямую линию и сделать вот такие вот изломы на ней. Обратите внимание, что толщина ее такая же, как у тонких сплошных линий. Ну и вот назначение ее основное — это длинные линии обрыва. Вот, например, в строительных чертежах, когда вы чертите большие чертежи зданий, планов зданий, то у вас, естественно, линии обрыва, если вы их обрываете, будут тоже достаточно длинными, уже применяются чаще с изломами. Линии обрыва с изломами. И последний, 9-й тип линии — это штрих-пунктирная линия с двумя точками. Толщина ее также, как у тонкой сплошной линии. Штрихи, так же как у штрих-пунктирной линии, 5-30 мм. Промежутки 4-6 мм. И в этих промежутках равномерно располагаются два пунктира, то есть две точки. И применяются эти линии для линий сгиба на развертках и линии крайних положений деталей на чертежах. Ну, линии сгиба. С этим мы столкнемся. Увидите, что линии сгиба на развертках нужно будет выполнять штрих-пунктирной линией с двумя точками. То же самое, что я вам говорил, только что у вас на следующей странице подробно расписано. Итак, как я уже говорил, мы условимся применять толщину толстых сплошных линий от 0,5 до 1 мм. Ну и толщины всех основных типов линий других в 2 или 3 раза тоньше сплошной основной толстой линии. Длину штрихов в штриховых и штрих-пунктирных линий выбираем в зависимости от величины изображения. Давайте договоримся, что в штриховой линии мы будем принимать от 2 до 8, но конкретно 5 мм. И, естественно, в одной линии все штрихи должны быть такой величины. На одном чертеже все штрихи должны быть такой величины. Расстояние примем 2 мм. То есть в штриховой линии расстояние промежутки мы примем 2 мм. Длину штрихов штрих-пунктирной тонкой линии примем от 10 до 12 мм. Ну и промежутки около 4 мм. Длину разомкнутой линии мы принимаем от 8 до 20 мм. Ну давайте ориентировочно 10 мм тоже будем ее принимать для какой-то унификации. Штрих-пунктирные линии должны начинаться, пересекаться и заканчиваться только штрихами. Штрихи все должны быть одинаковой длины. Обратите внимание на такой пункт. Если у нас размер изображения или окружности, для которой выполняет ось штрих-пунктирной линии, меньше чем 12 мм, то в таком случае мы обязательно применяем уже тонкую сплошную линию. То есть, естественно, штрихи в таком маленьком изображении невозможно делать, поэтому применяется тонкая сплошная линия в тех случаях, когда размеры фигуры меньше 12 мм. Ну и самый важный пункт: все линии одного назначения, одного типа на одном чертеже должны выполняться одинаковой толщины и одинаковой яркости. То есть вы должны применять один и тот же карандаш для этих типов линий. Например, для толстых сплошных линий карандаш B твердостью или 2B. Для тонких линий карандаши твердостью H или HB, как вам удобнее. То есть вы применяете эти карандаши вот для этих типов линий. То есть не стоит чертить все линии на чертеже одним и тем же карандашом. Пользуйтесь карандашами разной твердости. И следующая страница и следующий ГОСТ из раздела оформления чертежей — это ГОСТ 2-304-81 года, шрифты чертежные.
Опять-таки, на чертежах в конструкторской документации разрешено применять только шрифты чертежные, установленные согласно этому ГОСТу. Для нанесения надписей и других пометок на технических документах. Чертежные шрифты содержат русские, латинские и греческие алфавиты, также арабские и римские цифры и знаки. ГОСТ 2.304.81 устанавливает следующие размеры шрифтов: 2,5, 3,5, 5, 7, 10, 14, 20, 28 и 40. Они определяются высотой h по перпендикуляру к основанию строки. То есть, по сути, это и есть высота строки, величина h. Ширина букв измеряется величиной g. Это наибольшая ширина букв, которая определяется по отношению к размеру шрифта. Например, g 0,6h. То есть g 0,6 от высоты. Согласно этому стандарту установлены следующие типы шрифтов. Это два основных: тип А и тип Б, но они могут выполняться с наклоном или без наклона, то есть вертикально. Тип А без наклона. Чем отличаются тип А и тип Б? Они отличаются толщиной линии шрифта. Толщина линии шрифта типа А, D, величина D, это 1/14 от высоты h. А для типа B величина D это 1/10 от высоты. То есть тип B, он толще, линии типа B толще, чем у типа А. Ну и соответственно, раз линии толще, то ширина шрифта типа B тоже будет чуть больше, чем у типа А. Запомните это. Тип А чуть уже, тип B чуть шире и толще. Обратите внимание, что высота h устанавливает высоту прописных букв в строке, то есть заглавных больших букв. Также все арабские цифры и римские цифры тоже выполняются размером с высоту прописной буквы данного шрифта. То есть в строке прописные буквы и цифры, они всегда одинаковой величины. А строчные буквы выполняются на размер меньше, чем прописные буквы. Например, если прописные буквы размером 7, то строчные буквы размером 5. Индексы еще на размер меньше. Например, если прописные буквы размером 28, то строчные буквы размером 20, а индексы размером 14. Форма букв на всех надписях одного чертежа, да и на всех чертежах, по сути, должна быть одинаковой. То есть начертание всех букв должно быть одинаково. Высота букв в строке тоже должна быть всегда одинаковой. То есть нельзя начать там с большой буквы, писать меньше и меньше и меньше. Ну и в учебных чертежах, да и вообще, по сути, чаще всего применяется шрифт типа А с наклоном. Ну и для учебных чертежей советую применять размер 5 мм, то есть высота прописных букв 5 мм, потому что вы будете чертить чертежи в основном на формате А3, А4. Для такого размера чертежа размер шрифта 5 достаточно удобно читаемый. На следующей странице у нас вырезка из ГОСТа 2.304.81 года со звездочкой. Обратите внимание, что ГОСТы, они постоянно обновляются. Вы можете встретить тот же ГОСТ, но уже с более новым годом издания или со звездочкой, то есть с исправлениями, да, с изменениями. Поэтому самое главное в ГОСТе — это его номер. Год может меняться. Итак, здесь представлены русский алфавит, латинский алфавит и греческий алфавит, а также арабские цифры из ГОСТа 2.304.81 года. Обратите внимание на их начертание, то есть вам нужно будет научиться писать буквы вот
именно таким образом. Обратите внимание, что это шрифт типа А из ГОСТа 2304. То есть вы будете учиться писать этим шрифтом. Это были основные ГОСТы из раздела оформления чертежей. На самом деле их, конечно, чуть больше, но о них вы будете узнавать чуть позже. А сейчас этого будет достаточно для выполнения чертежей. И ваше первое задание на следующих 2 страницах, ну, даже 2 задания, я бы сказал. Задание номер 1. Вам необходимо перечертить в масштабе 2 к 1 изображение с рисунка 2 на странице 5, соблюдая все правила, которые мы изучили только что, все требования из ГОСТов. Еще раз показываю изображение. Итак, вот здесь вот у вас осевая линия, штрих-пунктирной тонкой линии, да? Здесь уже она начерчена. И здесь оси для второго изображения, то есть это вот этот самый разрез. То есть здесь вы выполняете это изображение и здесь разрез. Еще раз говорю, вы увеличиваете изображение в 2 раза. Вы выполняете изображение, соблюдая все, масштаб 2 к 1 и типы линий, которые мы изучили ранее. Поясняющие надписи на чертеже тоже нужно сделать. И следующая часть задания на следующей странице у нас дана сетка для выполнения надписи. И вам нужно сделать в этой сетке следующие надписи. Итак, размером шрифта 10, типом А с наклоном вам нужно написать следующий текст. Фамилия, имя, отчество студента в первой строке. Второе. Сокращенное название нашего университета ФГБОУ ВО УГНТУ, то есть Федеральное государственное бюджетное образовательное учреждение высшего образования Уфимский государственный нефтяной технический университет. Вы можете запомнить это название, оно вам часто пригодится. Следующая строка. Название вашей группы и ваш индекс и домашний адрес. В свободных строках вам нужно написать строчные и прописные буквы латинского и греческого алфавита. Толщина линии шрифта должна соответствовать одной клетке сетки, одному шагу сетки. И расстояние между буквами в слове нужно принять как 2 шага сетки. И расстояние между разными словами нужно принять в соответствии с шириной буквы данного типа шрифта. Еще раз говорю, что вы смотрите начертание каждой буквы, то есть прям измеряете по клеткам ширину, высоту, положение разных элементов буквы и учитесь писать их вот в этих строках. Подробное указание прочтете на странице 11, задание 1. У вас вот такое задание из 2 частей. Первое — перечертить. Второе — заполнить строки надписями. Итак, давайте попробуем перечертить это изображение на вот этом листе. Нам нужно перечертить его в масштабе 2 к 1, поэтому мы будем измерять величины и откладывать их 2 к 1 на этом листе. Кстати, почему я взял циркуль? Все измерения в начертательной геометрии мы делаем с помощью циркуля. То есть нельзя переносить размеры с помощью линейки. Это недостаточно точно, но и вообще в начертательной геометрии нам не важно, какой именно размер, какая здесь величина. Да, в начертательной геометрии у нас важны отношения между объектами. Вот. Поэтому давайте мы перенесем все размеры с помощью циркуля, делая засечки, увеличивая все это в 2 раза. Итак, давайте я возьму на уже готовой оси засечки, обозначающие вертикальные линии. Но для начала давайте обозначу всю длину детали.
Но мы видим здесь линию обрыва, кстати, это говорит о том, что длина может варьироваться. Ну, давайте мы ее сохраним. Так, я возьму первую засечку и отложу 2 раза величину, которую сейчас измерил. Вот это будет длина нашей детали. Следующий размер. Лучше измерять размеры, которые побольше. Это даст вам меньше погрешности. Измеряю этот размер, откладываю его 2 раза от правого края. Раз, два. Делаю засечки с помощью того же циркуля. Ну и следующий размер. Откладываю 2 раза от предыдущей величины. Ну, также можно было бы, конечно, и для отверстия сразу отметить. Ну, давайте так и сделаю. Ось для отверстия. Так, следующее. Нам нужно провести эти самые вертикальные линии перпендикулярно оси. Теперь показываю, как проводить перпендикуляр. Пользуюсь я двумя линейками, двумя угольниками, но желательно, чтобы у вас был один угольник с углом 45 на 45, другой 30 на 60. Я нашел только эти два угольника у себя под рукой. Ну и что касательно вот таких вот рейшн, да, каталог, проще говоря. Они вообще, по сути, нужны, конечно, чтобы проводить параллельные линии, да, ну и удобно с помощью них строить и перпендикуляры тоже. Вот, но во время работы на листах А4 у вас один край, один ролик будет задевать лист, другой не будет задевать, и точность при этом очень маленькая. Ну и вообще в дешевых рейшенах точность достаточно сомнительная, то есть как они переносят, они могут скакать и так далее. Не советую крайне пользоваться такими инструментами. Два угольника, с помощью них можно сделать любые построения. Итак, давайте построим перпендикуляры вот в этих засечках. Одна линейка у нас подвижная, другая неподвижная. Это относится и для проведения перпендикуляров, и для проведения параллельных линий. Значит, вот таким образом мы фиксируем положение исходной линии, к которой нужно провести перпендикуляр. Зафиксировали первую линейку как направляющую, а вторая будет подвижная. И вот теперь мы можем проводить перпендикуляры. Ну, давайте чуть левее возьму. Итак, вот зафиксировали положение прямой, то есть две линейки лежат точно, и здесь линия вдоль первой линейки проходит. Фиксирую положение линейки и листа вообще, ну и провожу вторую линейку, двигаю, провожу перпендикуляр. Первый, второй, третий и четвертый. Все построения я делаю в тонких линиях. Это у меня карандаш твердости HB. Ну, можно взять H. Следующее. Так, теперь нам нужно провести, наоборот, прямые параллельные оси. Но для этого нужно опять-таки перенести расстояние. Давайте я перенесу все диаметры. Но, как вы видите, здесь от оси вниз и вверх одинаковое расстояние. Поэтому, если я отмерю один раз вот эту величину, то как раз таки мне ее можно будет отложить от оси вверх и вниз. Она будет вдвое увеличена. Вот, например, диаметр вот в этой части измерил и отложил ее вверх и вниз. Тем самым, получается, увеличил вдвое. Также измерил диаметр вот в этой части, в самом левом крае. Да? Также отложил вверх и вниз. И измерил диаметр в центральной части, отложил вверх и вниз. Вот теперь мне нужно провести параллельные прямые. Что я делаю? Так
Таким же образом я фиксирую положение одной линейки и второй линейкой буду двигать вдоль нее. Можно также использовать вот тем же способом, который я показал. То есть одна под наклоном, вторая двигается вот вдоль нее. Но можно сделать и таким образом. Значит, вот таким образом мы фиксируем положение прямой исходный, да. Ну, по сути, то же самое, но чуть попроще. Зафиксировали положение оси. И, двигая вторую линейку вдоль первой, можем проводить параллельные прямые. Чертить лучше, конечно, слева направо, сверху вниз. Но, конечно, это уже зависеть будет от вас, как вам удобно именно в данный момент чертить. Вот таким образом. И оставшиеся участки тоже соединю. И лишнее, как вы видите, у меня много лишнего. Лишнее можно подтереть с помощью ластика. Не боюсь задеть нужные мне линии. Это все еще черновик. Я его буду обводить дополнительно. Ну, что еще показать? Например, диаметр этой окружности я измеряю. И здесь могу брать его уже как радиус. Но в последнюю очередь нам нужно обвести готовый чертеж. То есть мы берем карандаш. Ну, я беру чуть помягче. И просто все элементы чертежа обводим толстой сплошной линией. Вот таким образом дальше доделывайте самостоятельно. На этом практическое занятие завершается. Рабочие тетради я ваши буду проверять, поэтому все эти задания вам нужно своевременно делать. Я могу в любое время, на следующей паре, например, и далее, спросить у вас это задание. У вас оно уже должно быть выполнено. Поэтому каждое задание после каждой практики вы выполняете либо совместно со мной, либо непосредственно после практического занятия. А на этом все. Всего доброго. До свидания.